Почему моторное масло в двигатель приходится доливать? Вот вам 5 самых распространенных причин. Первая причина – закоксовывание или износ поршневых маслосъемных колец. Самая распространенная проблема. Вторая причина – износ маслосъемных колпачков. Третья причина – износ турбонагнетателя. Четвертая причина – неисправность системы вентиляции картера. Пятая причина – поддельное масло, контрафакт. Нормальный расход масла на 10 тысяч километров составляет от литра до 2.